Так, и это вторая серия, всем привет, с вами Плюско. Я не знал, что так быстро закончится видео. И его зовут, представься. Ну и вот наша фраерская машина. Так, ну по-моему от тебя уже ничего не осталось, братан. Давай на паузу поставлю. Так, ну... А салон нормальный. Даже камера домой. Итак, и у нас... Итак, и мы продолжаем, сейчас будем показывать оригинальные машины. Сейчас будем показывать оригинальные машины. Маршал. Так, давай тогда ты будешь сидеть на заднем сиденье, лежать, точнее спать. И какую часть тела оторвет быстрее, такую ты... Или я врежусь, я не знаю просто, что еще придумать. Так беспалевно, знаешь, укачивать. Тихо, это маршал, ты что, это уважай маршала. Ну, короче, ну маршал какая американская марка машины, которую везде это никто уже не ездит. Просто такая, не такси. Нашла до калибра, только на ней все ездят. Ну, приезжие. Иди ты. Нет, я не побежу, камешки. Так, вот замедленное действие. Смотри, как колесо просто. Камешки. Блин, ты там живой еще? Люби Харкони. Все, здесь камешки. Ты капитан очевидный, что ли? Камни большие. О, чувак, спокойных снов. Вечерных тебе снов. Ну там типа, знаешь... Да не, все, ничего не хочу говорить. Сейчас возьму кое-какой тебе подарок даже. Марихуана, гашиш. Давай, типа ты там. Ну, едем на ограбление, давай. Ты там сидишь, знаешь. Начальника, Помнишь Равшана Джумшук по нашей Раше? Мы едем к начальнику Равшан, это ненормально, Равшан это ты, ладно. Равшан, это ненормально, зачем Равшан, зачем? Зачем, значит? Дай мне. Равшан, это Джумшука. Не забудьте поставить лайк. Идем сюда. Сейчас будут большие камни. Ставьте лайк, если хотите увидеть большие камни. Не у себя в почках. И не меня. Да, Равшан, Джумшук. Смотри, как Равшан. Равшан, они бессмертны. Я проверял с одним. Как-то без комментариев мы так, знаешь, летим. Надо так орать. Равшан, Джамшут, шаурма, вы подайте. Шаурма зачем? Шаурмы. Шаурма еще пусть будет. Шаурма, вкусный шаурма, ой. Ой, Равшан. Ой, ты испачкался, да я, ой.
тебя. Ну не пиздик, ну ладно. Равшан, он не испачкался. Помой руки на заднем сиденье. Блин, видишь, что случается с теми, кто покупает советский автопром. Машина превращается в самолет. Ну да, типа автовод. Чин. Не, реально получилось, смотри, что. По идее, она вот победа превращается в самолет, а на самом деле металлолома. Не говори вообще. Жестоко. Не, ну так крыша сделана по воздуху, как бы она летит, но... А, это норм. Это норм. Не хочется, самолеты не хочет видеть власти на машине. Подожди, а где там, в трубе, что ли? Я не знаю. А, я в двигателе там, мои ноги застряли. Всего. Ладно, подписывайтесь, ставьте лайки, с вами был Крус Про. И, конечно, пишите в комментариях спасибо. Кто там у нас? Иншину спасибо за то, что снимал с нами видео. И всем пока. Удачи.